Вот опять ты мне вспомнилась, мама. И глаза твои полные слез, и знакомая с детства панама на венке поредевших волос. Оттеняет терпенье и ласку, потемневшая в битвах Москвы, материнского воинства каска, украшенье седой головы. Все стволы, что по русским стреляли, все осколки чужих батарей неизменно в тебя попадали, застревали в одежде твоей. Ты заштопала их, моя мама, но они все равно мне видны, эти грубые, длинные шрамы, беспощадные метки войны. Дай же, милая, я поцелую, от волнения дыша горячо, эту бедную прядку седую и задетое пулей плечо. В дни, когда из окошек вагонных мы глотали движение дым и считали свои перегоны по дорогам к окопам своим. Как скульптуры из ветра и стали на откосах железных путей днем и ночью бессменно стояли батальоны седых матерей. Я не знаю, отличия какие, не умею я вас разделять. Ты одна у меня, как Россия, милосердная русская мать. Это слово протяжно и кратко произносят на весях родных и младенцы в некрепких кроватках, и солдаты в могилах своих. Больше нет, и не надо разлуки, и держу я в ладони своей эти милые трудные руки, словно руки России моей.